Всем привет! Для тех, кто впервые на канале, целью канала является организация охоты с копьем на медведя, так что подробнее можете посмотреть в предыдущих видео, либо в телеграм-канале. А темой сегодняшнего видео будет отчет о том, что я сделал за этот летний сезон. Приступаем. В первую очередь, из позитивных моментов, из всех, с кем я обсуждал свой проект, никто не сомневался в том, что вообще его получится осуществить. То есть сомнения высказывались о том, что смогу ли я победить медведя, но сам факт организации охоты таким методом никто под сомнение не ставил. Далее. Что сделано за эти 3 месяца? Был арендован гараж, в котором я сделал тренажер, и где я отработал технику удара копьем и некоторые инженерные моменты по доработке копья, то есть установке на него боковой рукояти. От этой идеи в итоге я решил отказаться, но сам эксперимент проведен. Основные вопросы, которые звучали в комментариях или личном общении с потенциальными инвесторами или просто знакомыми. Самое частое – это не жалко ли мне себя? Ответ тут довольно-таки простой. Для меня моя жизнь является просто ресурсом. И этот ресурс я трачу каждую секунду. Поэтому то, что во время охоты я рискую огрести от медведя и израсходовать весь этот ресурс, но что поделать? Риск я этот считаю допустимым, и он меня не смущает. Второй вопрос, который был, это сроки. Со сроками все сложно, потому что вкратце ответ звучит как тогда, когда у меня будут деньги на то, чтобы это реализовать, а вот ответ на вопрос, когда эти деньги появятся, это уже будет чуть позднее, хотя бы в общих чертах, потому что бюджет это сложно. Далее. И на тему ножа. То, что выбранная мной геометрия клинка, она не оптимальна, и обычно все-таки для такой охоты применяется клинок кинжальной формы. На эту тему я чуть позднее сделаю сравнительно большое видео, посвященное останавливающему действию, а точнее, если говорить уже с научной точки зрения, вероятности поражения огнестрельным оружием и холодным оружием. И где-то я его сделаю, наверное, в первой половине сентября. Далее. Что касается статистики канала за это лето. Канал собрал 6190 просмотров, но стоит учитывать, что часть из них была шортсов, то есть с которых идет очень низкий процент посещения канала. И, опять же, значительная часть просмотров – это просмотр на 20-30 секунд видео, то есть не заинтересованные. По посещениям канала все, естественно, погрустнее, но из забавного самым просматриваемым видео стало видео про сверление отверстия. Касаемо охваченной аудитории. Изначально при запуске канала я делал ставку на международную аудиторию, но ставка не оправдалась, потому что с субтитрами смотрят неохотно. И, как можно будет сейчас увидеть, процент просмотров подавляющий, 71% это с русским языком без субтитров, 22% с русскими субтитрами, 5% с английскими субтитрами, ну и какие-то копейки на других языках, в связи с чем я планирую в следующих видео обходиться добавлением только английских субтитров, чтобы не усложнять себе жизнь. Создание субтитров процесс автоматический, но все равно там нужно несколько раз ткнуть, скопировать, вставить текст. Чуть-чуть, но когда языков 10, это все-таки утомляет. Ну и к самому сложному, интересному, или не очень интересному, кому как, это бюджет и планы. То есть на данный момент, на аренду гаража, покупку алюминиевых труб,
покупка боксерского мешка и всякое прочее с ним связанное ушло 105 тысяч 81 рубль. Вот. Но тут для боксерского мешка и труб учтена цена не только самих изделий, но и доставки. Ну, прочие расходы — это всякие инструменты, сверла, всякая мелочевка, но тоже там не бежало. Как несложно заметить, доходы равны нулю, потому что никакую монетизацию каналу я не прикручивал, так как не вижу в этом смысла, так как сейчас на Ютубе 17 человек, в Телеге 27, то есть с учетом того, что еще часть людей это совпадающая, там аудитория вся составляет, хорошо, если там 35 человек. Поэтому подключение монетизации сейчас я считаю бесперспективным занятием и делаю все на свои деньги. Вот и переходим к главному вопросу, который тесно связан со сроками. Это бюджет. Вот. Как можно заметить, приблизительная оценка — это 900 тысяч рублей, но он разбит на части. Собственно, пройдемся по отдельным моментам. Первый — это копье и нож. Ну, понятно, что без инвентаря на медведя лезть глупо. Инвентарь нужно сначала сделать и испытать. То есть, собственно, что я планирую сделать в первую очередь, это заработать деньги на клинки и титановую трубу, заказать это все, собрать и провести испытания, чтобы быть уверенным, что мои гипотезы там, по прониканию и так далее правдивы. Следовательно, что с этим можно пытаться как-то охотиться. Тепловизор. Почему он включен в бюджет? Потому что штука не дешевая, а медведь — животное сумеречное, и без тепловизора просто не получится снять видео. Отдельные проблемы — это прочее съемочное оборудование. Условно, если я все-таки буду реализовывать трансляцию, это всякие ретрансляторы, аккумуляторы и тому подобное. То есть тоже требуются деньги, плюс еще требуются будут финансы на людей, чтобы на оператора, на медика с собой взять и так далее. Услуги охотхозяйства, но на глаз я их оценил в 300 тысяч рублей, потому что организация охоты на медведя в охотхозяйстве стоит около 100 тысяч, если верить их сайтам. Но с учетом специфики моего проекта вряд ли кто-то согласится делать это меньше, чем за X3 от стандартной стоимости. Прочий инвентарь. Ну, это условно кроссовки, спортивная одежда, еще компрессионка, ну, всякая такая мелочевка, но все равно туда-сюда, а денег это набегает. Так что, возвращаясь к планам, спокойно... Ну и касаемо планов и моих доходов. В лучшем случае я в месяц могу откладывать 70 тысяч рублей, ну, может, 100, если у меня получится найти работу, где мне будут платить немножко побольше. Следовательно, с учетом еще всяких непредвиденных расходов, долгов и всего остального, копье и нож я смогу купить ближе к зиме, чтобы сделать испытание. Вот. Ну а на все остальное, соответственно, по мере появления финансов. То есть не стоит рассчитывать увидеть, как я тычу копьем в медведя в ближайшие месяцы. Это в лучшем случае это весной. И то, скорее всего, если мне получится найти инвестора или спонсора на мой проект. В худшем через несколько лет, когда я накоплю на это деньги. Так что подписывайтесь, ставьте лайки, дизлайки, комментарии. Если хотите увидеть, чтобы у меня все получилось, мне нужна любая активность. В идеале, если вообще видео будете друзьям советовать. Всем до встречи в следующих публикациях. Всем пока.